Приветствуем всех слушателей Радио Вести. Напоминаем, с вами Татьяна Гончарова, Юрий Калашников. До 12 будем говорить о референдуме в Нидерландах. Он состоится уже через 5 дней, 6 апреля, напоминаю. И что важно, это не соглашение об ассоциации, это соглашение о членстве. Так используют эту информацию оппоненты там, в Нидерландах. Действительно, сейчас идет информационная буквально война накануне референдума и в средствах массовой информации Информации печатных и в интернете, и много телевизионных роликов на эту тему. Кто читает иностранную прессу, тот знает. Мы сейчас с вами будем об этом говорить. Ну, конечно же, начнем с вводных. Да, в Нидерландах идет подготовка к референдуму полным ходом. Референдум по вопросу ассоциации Украины и Европейский Союз. Так вот, количество голландцев, готовых проголосовать... За или против ассоциации разделилось практически на равное количество. Это результаты опроса, организованного по заказу Министерства иностранных дел Нидерландов. Поддержать ассоциацию готовы 25% граждан ровно столько же планируют проголосовать против. И по прогнозам явка может быть на уровне 49%. При этом половина избиратели еще не приняли решение о том, как же будут голосовать. Есть, Украина это... организовала несколько информационных кампаний в поддержку ассоциации. В преддверии референдума в Нидерландах за Украину будут агитировать дети. Как сообщил соучредитель и член правления Украинского кризисного медиацентра Геннадий Курочка, для этого разработана кампания под названием «Хоп Нидерланд Хоп». Это видеоролики с историями талантливых украинских детей. Авторы проекта хотят убедить голландцев, что соглашение об ассоциации – это не торговля, это не политика, а гон Голос за лучшу судьбу дітей. Дуже багато зараз інформації, що Україна це країна, яка в війні, яка асоціюється з корупцією. Наш меседж був головний, що Україна це перш за все наші діти, це наше майбутнє. навіть якщо, скажімо, голландці, європейський союз хочу зупинити корупціонерів, у них є кошти, вони завжди будуть жити там, де вони захочуть. Але саме голос Голландії проти України для нас означає, що це голос проти наших дітей, проти нашого майбутнього. Алина Фролова, советник министра информационной политики, сейчас находится у нас в гостях, у нас в студии. Алина, э, мы сейчас назовем еще несколько моментов общественных инициатив, как ну, Украина, грани, собственно, да. способствует решению Нидерландов положительную сторону проголосовать за Украину. Но, а вы не считаете, что это некая спекуляция, что мы манипулируем детьми, таким образом давя на чувства? Или тут все методы тоже хороши? Ну, но ведь иди. дети это беспроигрышный вариант. Здравствуйте, да? Ну, понятно дети это беспроигрышный вариант щенки тоже да. беспроигрышные животные знаете, да. но как наши оппоненты используют гораздо более страшные вещи скажем и я не думаю что использование детей это манипуляция это нормально потому что мы говорим Наш от, ответ да я мы скажу. говорим от всей украины от детей от взрослых от продвинутых людей от тех собственно кто верит в перспективу и понятное дело, что это в основном молодежь, и, конечно же, дети как те, которые уже, в общем-то, выросли в атмосфере того, что мы Европа, и терять эту атмосферу для них тоже совершенно не хочется. Поэтому я за то, что, чтобы использовать все возможные на сегодняшний день аргументы. А тем более, ну как бы, тем эта более, компания... что это правда, по большому да, счету. Да. Мы-то не особо рассчитываем, что на нас свалится все европейские счастья вот оптом так. Mm. Но хотелось бы, вот может, на наших плечах туда детей достать, поэтому я думаю, что это вполне Абсолютно, реальные, да. ну, честные, так скажем, доводы. Даже вопрос не в том, чтобы там детей наших туда доставлять, да, сколько, мне кажется, что очень важно изменить вообще восприятие и общую культуру у нас в стране, дотянуть ее до того уровня, когда мы действительно вот все эти европейские ценности, они станут обыденностью для нас. Ну да, совершенно. Верно. То есть не то чтобы mm -hmm. наших детей доставить туда, где счастье. Счастье вот пришло да, сюда, приш... вот здесь и принесло счастье. Кстати, эти, может, видели, ценности. оказалась Украина одна из наиболее несчастных стран мира. Вчера ну, такая статистика прошла, ну, и это, это статистика, грустно. на самом деле, это грустно. Но ну, мы, мы часто встречаем, знаете, сталкиваемся с такими результатами каких-то проведенных исследований, какая-то группа, значит, и мы так, э, с, да ну ладно, да не может быть. Поездите по миру и увидите, что Украина великолепная страна даже в нынешнем Конечно. состоянии. Что Прогласно есть с вами. такое и уровни демократии, где э, ну, когда тебя палками могут избить за то, что ты подошел к иностранным туристам. Есть Такие вещи. Да. Давайте, Алина, да. еще Вернемся. об одной инициативе скажем, mm. что в интернете стартовала общественная инициатива. Так, из э, Я, которая собирает видеообращение украинцев к голландцам, чтобы mm. присоединиться к инициативе, необходимо записать короткое видеообращение. По сути, украинцы еще успевают это сделать с просьбой поддержать 6 апреля Украину на референдуме. Участники рассказывают, почему голландцы должны прийти на референдум и поддержать соглашение об ассоциации. В акции уже приняли участие известные украинцы и представители культуры и политики.

Итак, так изъяв. услышали сейчас участников общественной инициативы, так из я вы тоже можете стать, не будучи жиданом, не будучи мэром Львова, вы можете присоединиться к этой инициативе. Но, Алина, ведь это узкая история. Мы, конечно же, надеемся, что все продвинутые смотрят интернет, читают эти сообщения, но насколько наш охват... И достижение целей вот всеми этими компаниями в десятку бьет. И насколько, как вы говорите, конечно же, мы проигрываем, нет таких ресурсов, как наши оппоненты, которые кричат о том, что это вот после этого а референдума... наши оппоненты? Вот здесь надо По сути, надо ведь понимать. понятия подменяют, да, и Кулеба об этом сказал, что они говорят, это сразу Украина станет членом ЕС. И даже это людей путает, и даже это работает против нас. Да, тут давайте первое о проблематике, которая есть. То есть проблем несколько. Первое, путают понятия действительно. Действительно, значительная часть считает, что они будут голосовать за вступление Украины в ЕС. Mm -hmm. Второе: есть часть евроскептиков, которые таким образом хотят показать свое отношение вообще, так сказать, к Брюсселю. И это второе понятие. Mm -hmm. Третье это, конечно, испуг, э, и э, незнание Украины как таковой. Поэтому, когда такие вопросы выносятся на поверхность, да, то у людей возникает некая реакция то есть это малое знание об Украине. Что хорошего в нынешней ситуации, и проигрываем мы или нет? Хорошее первое. Мне кажется, что вот в последний месяц э, э, все, э, все вообще движение, информационное движение в поддержку Украины, оно стало таким, которым я бы хотела видеть вообще наше информационное пространство. Когда государство создает условия, а продвижение Украины в мире и донесение каких-то мыслей, э, это инициативы, собственно, граждан. И это абсолютно правильный подход, потому что государство не должно собой закрывать все, оно uh -huh. должно создавать условия, в этом его функция основная. И то количество инициатив, которые есть, вот, например, та инициатива, которую сказали вы, она цена тем, что ее организовали голландцы. Uh -huh. А Инициатива like ⁇ You, которую мы проводим здесь, она направлена на то, что мы показываем а, а, вернувшихся в Украину студентов, которые... А, отучились в Голландии, которые приехали сюда с голландским опытом и бэкграундом. Мы... Их друзья в Голландии рассказывают о своем отношении, личном отношении к этим людям. Мы даем очень много фактажа про Украину. Есть инициативы, которые. Мы об этой инициативе не знали. Like you, кстати. Yeah. Расскажите о ней, yeah. и где? Где? Она тоже в интернете? Uh, like you org. эта история. Да, это инициатива, которая на себя забрала. Ну, мы, мы как бы стали такой связующей точкой нескольких гражданских инициатив, uh -huh. распространяем информацию. Uh, в основном она идет в интернете. Да. Сняты также 16 роликов, о которых вот я сказала. Информация идет каждый день массирована на голландском языке. У нас очень неплохое покрытие голландского сегмента интернета. У нас большое количество подписчиков. И а, то, что касается на, того, что, насколько узкий сегмент или не узкий сегмент интернета, как вы знаете, Голландия — это страна, которая первая в Европе полностью закрыла себя Wi-Fi. Uh -huh. поэтому мне кажется, что говорить о том, что в Голландии там недостаточное проникновение интернета мы не можем, uh -huh. и это на сегодняшний день такой инструмент, который ну, действительно работает. Кроме этого есть, ну, здесь нанизывается, понимаете, как бы хорошо, что нанизывается очень много всяких связей. Например, мы созвонились там с коллегами в Голландии, которые работают в сегменте там маркетинга, и они согласились у себя в студии организовать Reddit интервью министра иностранных дел Голландии. Которая будет транслироваться, которая будет смотреться, да, и в котором он будет убеждать. Смотрите, а инициатива информационного... канала Ukraine Today, у них было прекрасное интервью с министром сельского хозяйства Голландии, да. и он тоже высказывался в поддержку. То есть когда непосредственно сами чиновники и политики голландские да, высказываются, да, да. это были неплохие ролики. В общем-то и покрытие Ukraine Today, оно тоже неплохое, сейчас этот канал будет уходить в интернет. Но они это делали. Но вот они все. Я же еще раз хочу подчеркнуть, что это очень хорошая тенденция, когда мы не ждем, что государство все сделает само, да, а вот мы включаемся и делаем все, все, что каждый может. И мне кажется, что это более массовое правильное, покрытие, да. да и правильное покрытие, потому что <сёк> много маленьких инициатив. Это никто ничего не должен по боли. большому счету, да. Абсолютно. Но вот если мы это хотим, то это к нам может прийти. Сейчас мы хотим новости. После этого Алина Фролова, Придут. советник министра информационной политики, э, остается в студии, и мы продолжим разговор о референдуме в Нидерландах. Ну, призвали вас быть в курсе. Надеюсь, вы в курсе, что это Радиовести. Мы продолжаем. Мы говорим сейчас о референдуме в Нидерландах, который состоится 6 апреля. Я напомню слушателям нашим, потому что, как сказала Алина Фролова, советник министра информационной политики, по большому счету голландцы сейчас путаются в связи с активной муссированной информатакой. Но украинцы, они тоже путаются. Так что референдум означает, что мы станем членами ЕС? Нет, друзья. Результаты референдума носят консультативный характер. Они не обязательны для выполнения правительством страны. Но если явка будет не менее 30 то правительство страны в любом случае эти результаты негативные или положительные, оно должно учесть. В Нидерландах будут скоро выборы, и если общество увидит, что на них не реагирует, на то большинство, которое проголосует, то там правительству придется э, не переловка. Есть хорошее украинское слово. Также напомню, что в настоящее время соглашение об ассоциации Украины с ЕС уже ратифицировали обе палаты парламента Нидерландов, однако по закону, вступившему в силу в стране 1 июля прошлого года, практически любой проголосованный парламентарий Документ может быть вынесен на референдум, если будет собрано 300 тысяч подписей. Я считаю, Лина, это напоминать очень важно, потому что украинцы тоже должны разбираться в том, что происходит. А, теперь об информкомпаниях. Вы все их описали или есть еще какие-то маленькие инициативы, которые не охватывают, возможно, так вот интернет-пространство, муссировано Украину? Но... Да, ну, во-первых, вы абсолютно правы по поводу того, что мы говорим об ассоциации, то есть есть договор об ассоциации, который включает экономическую и политическую часть, и, собственно, этот договор а, с Украиной, ну, в ЕС таки бы правило, что каждая страна должна подтвердить, что она согласна а, с договором. А, поэтому, действительно, референдум носит консультативный характер, но для нас очень важно показать, что отношение к Украине в мире меняется, да, и для нас не столько важен сам результат, а, даже если результат будет скажем не в пользу Украины, но а, этот отрыв будет не очень большим. Он просто покажет о том, что в обществе есть дискуссия, но в том числе мы улучшили знания об Украине. Что касается, а, что касается, забыла ваш второй вопрос. Я говорила о маленьких этих маленьких компаниях. Да, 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 Маленьких инициативах. Хочется все-таки, чтобы вот мы наконец в эфире впервые их все собрали, потому что не все слышали. Так из явы сказали, есть сайт Украинский референдум на голландском языке. Он был создан голландцами, которые живут в Украине. Их лидером, одним из лидеров является Александр Снедалов, с которым мы тоже активно общаемся. Я уже сказала о помощи голландских коллег из Digital среды, агентства eBuilders, которые участвуют в этом. А мы сейчас общаемся тут с местными продюсерами для того, чтобы также напрямую поговорить с теми opinion лидерами как называется, лидерами общественных мнений, да, диджеями, например, голландскими, которые действительно являются лидерами общественных мнений. И потому что они часто ездят а Вы не поздновато а Это собираетесь там. делать? 6 апреля это уже. Вот, ну, во-первых, знаете, есть правила, которые говорят о том, что последняя неделя перед любым голосованием, Самая она наиболее важная, наиболее критичная. Сейчас в Голландии проходят также дни украинского кино. В Голландии находится несколько наших спикеров, которые ездят, украинских спикеров, например, Пекар, и еще несколько, которые ездят по каким-то ключевым площадкам, ключевым городам и просто общаются массово с людьми, рассказывая о том, что происходит в Украине, какие изменения идут, какие сложности есть. Проходит очень много каких-то микровыставок, которые везут отсюда люди неравнодушные начиная от рисунков краматорских детей, которые там были поддержаны местным женским клубом, и вот они сейчас уехали в Голландию, я даже не знаю куда. Какие города? То есть да, очень это такие много... тоненькие связи, да? Ну, а, а, кстати, по большому счету, вот сегодня, недавно в сети появилась статья, где вот организаторы нидерландского референдума, да, они рассказали вообще о своих истинных целях, они сказали, что Киев нас, ребята, вы не волнуют. обижайтесь, да. Киев нас не очень волнует, мы вообще хотим развалить Евросоюз. Абсолютно. Это неудачная да. идея. И вообще, ну, то есть, изначально, а потом были такие, ну, вкрапления опять-таки информации, что там найден след Москвы, значит, в организации этих ну, в этих группах да что якобы там из москвы производится финансирование этих активистов которые вот не желают там жить нидерланды в европе будут выходить вот, а, не кажется ли, что мы, ну, как бы тут маленькая такая монетка, как разменная вот, в больших каких-то процессах? Ну, естественно, мы все живем в глобальном мире, тем более в нынешней ситуации, да, и у нас идет информационная война, мы должны не забывать об этом. И это большое, ну, это составляющая большой информационной войны. То те вбросы, которые производятся и делаются, они однозначно ну, как бы мы вычисляем источники вбросов, они делаются из России, это касается указав. Каких-то еще ну да, вещей, да, да. То которые то, что украденных картин и прочего, прочего, Нидерланды. прочего, да, которые, которые вопросы идут постоянно. Просто большую часть из них удается действительно гасить, потому что если мы реагируем в первые сутки, то как бы информация не распространяется. Да, сразу информация сдувается, сдувается. да, Если мы не успеваем отреагировать, значит, вброс раскручивается, потом с ним гораздо тяжелее работать. Ну это как Поэтому... инфекция, вот попавшая в организм, да, Absolutely. если так на нее не обращать внимания. Ну, главное, то, может быть... то есть европейские медиа не будут распространять ту информацию в качестве которой, в правдивости которой, они не уверены. Если мы тут же предоставляем информацию о том, что эта информация не соответствует действительности, то значит, распространение сразу. не идет. Если распространение уже пошло... Как бы давать опровержение всегда сложнее. Я вам скажу, о чем сейчас пишут европейские медиа. Кстати, большинство mm -hmm. из них накануне референдума они в принципе напоминают европейцам о том, что, друзья, ну я уже простым mm -hmm. языком нарушено говорю, вы помните, чем закончилось стремление украинцев в Европу два года назад, что сейчас имеет Украина войну с Россией? То есть они как раз напоминают и международные медиа, иностранные медиа, большинство из них говорит о том, что да, есть такие скептики, которые говорят, не надо, а есть те, которые говорят, если мы поддержим Украину, это будет сигналом, что вот эти смерти, этих 10 тысяч человек в Донбассе, это все было не зря. Иначе мы просто ну, как бы рубим на корню все стремления Украины и все эти жертвы. Поэтому это, конечно же, в любом случае, эта поддержка приятна. У нас есть звонки, Алина, возможно, вы хотите на них ответить, потому что люди периодически дозваниваются. 390-104-6 по референдуму в Нидерландах, пожалуйста, если у вас есть ремарки. Здравствуйте. Алло. Итак, выключайте сразу приемник и быстрее на нас реагируйте. 390-104-6, ну, мы я готовы могу вас услышать. могу которое давай, сообщение, которое давай, да. вот обильно приходит к нам. Александр из Ирпеня пишет, что... То, что в нас сомневается, сомневается в Европе, в частности, во время референдума в Нидерландах, это все спасибо нашей власти и коррупции, которую они прославили на весь мир. Или вот, Ярослав пишет, к сожалению, Россия сделала на этот референдум очень большую ставку. Кремль даже под этот референдум Боинг с голландцами сбил над Донбассом. Поэтому до референдума никаких расследований по Боингу и не публикуют. То есть увязывая опять-таки то, что все в этом мире ну, а вот влияет друг на друга, вообще все давайте, события. Давайте, да, там тоже, не знаю, мне тяжело сказать, я не думаю, что голландские власти будут э, ставить качество свое. Я работала как раз в момент, когда был сбит Боинг с голландскими властями, под... организовывала поддержку в Харькове, информационно. Я вам должна сказать, что это профессионализм высшего уровня. То не есть думаю, они не, не ведутся на пропаганду, они просто вот. Я ну, не думаю, что меряют, они будут связывать. Да, у них есть время проведения выводы. расследования, для них важно качественно провести расследование, для них важно собрать те доказательства и факты, которые должны это показать. А что касается нашей власти, ну по новой это власть, которую мы с вами выбрали. Поэтому то, что нас власть позорит, это мы сами себя позорим. Осмысленнее идем на выборы, осмысленнее делаем вещи, которые мы должны делать. Сейчас идет процесс децентрализации, берем власть в свои руки, и все будет гораздо проще. Есть, все идет угу. своим чередом. Давайте Не может резко. Успеем измениться. Есть, Здравствуйте. Да. Здравствуйте. Здравствуйте, вы еще успеваете принять Успеваем, вопрос? да, вы будете единственная по этой теме. Хорошо, Вера Харьков. Нас вечно ругают за шароварщину, но почему бы в этом случае не воспользоваться нашими коллективами художественными, нашими знаменитыми коллективами, ну, каким-то образом не направить их туда. Да, да потому что, э, ну, так скажем, риторика искусства, она совершенно другая. Здесь можно добиться потрясающих результатов просто, когда приезжает концертом народный ансамбль и делает переворот в а, Ну, я не согласна как раз Спасибо с Шароварщиной, за вопрос. Да, потому что там не присутствует ничего из Шароварщины, да, Там присутствует очень хорошее украинское современное искусство на сегодняшний день. Все компании, которые делаются, они делаются достаточно продвинутыми современными людьми. То, что касается приездов коллективов, мы а, несколько а, выступлений локальных организовано. но как бы у нас еще была проблема с когда там, МЗС мы знаем, они вели переговоры с одним из наиболее таких раскрученных украинских коллективов. Они сказали, что они будут выступать только на центральной площади, только там в центре. Да? Ну, то есть есть какие-то условия, которые выдвигаются, и не всегда мы можем им соответствовать. Тот же МИД, например, совершенно не обладает финансами на проведение таких мероприятий. То есть, кроме того, что вы их организовываете, вы должны найти спонсоров, доноров или желание самих таких коллективов поехать за свой счет. Проблема комплексная, но. Культурное сообщество активно участвует, и шароварщины как раз там, ура, нет. Угу. Спасибо, ну, Алина. Богу. Спасибо, Алина. Алина Фролова, советник министра информационной политики, была с нами на связи, друзья. Благодаря ей вы узнали и благодаря нам об общественных инициативах. До 6 апреля вы успеваете к ним присоединиться, поучаствовать в них, возможно, снять свой ролик, разместить его в интернете, лайк like you, так и я Мы сказали, также рассказали вам о детских роликах. Алина, вам спасибо, что пришли спасибо к нам. вам.